С 25-го кастрышника этого года у Беларуси начала действовать новая инструкция о эвакуации автомобилей, когда они пропаркованы с порушением правил дорожного руху. У нее прописаны парады этой процедуры и список державных установ, кто теперь, а кроме право этим заниматься при необходимости. У нюансах разбирались наши корреспонденты. Проблема парковок застоится в острове для всех буйных городов в области. Часто автоуладальники покидают свои машины там, где это заборонено правилами дорожного руху, за что и не суть отказность. Автомобиль может быть примусово эвакуирован на штрафную стоянку. До выхода новой инструкции этой работой занимались только супрацовники ДАИ. Теперь до ей долучились правоохранительные органы, мытный комитет, Державная инспекция охоты и растительного света, бригада худкой допомоги и другие службы. У выпадку, когда припаркованный автомобиль перешкоджает выполнению их службовых обязанностей, представники этих ведомств и организаций могут примусово перемешать его в другое место, но а не на платную штрафстоянку. Впереди у нас зимние условия. Естественно, эксплуатационно-дорожные службы они проводят очистку проезжей Части. Так вот, если ваш автомобиль будет припаркован, да. как вам кажется, без нарушения правил дорожного да. движения, но он будет да. мешать... Уборки снега коммунальным службам, естественно, будут проводиться от буксировки транспортного средства. И речь идет не про неохраняемую стоянку, а именно в любое другое место, куда можно поставить ваш автомобиль. Теперь же и забрать автомобиль со штрафной стоянки будет легче. Его повинны отдать по первым потребованиям, навод без попередней оплаты штрафов. При этом необходимо иметь при себе документы и быть сверозым. Заплатить необходимую сумму можно будет после. До выхода в свет новой редакции правила в контролеры штрафстоянок с неадекватными автомобилистов, а по инструкции. Инспектора ДПС делают все правильно, то что ловят людей пьяных, не в трезвом виде, ну и прочие-прочие вещи. Но есть момент такой, то что как бы нужно и нам немножко в помощь, правильно быть? Ну нужно видеонаблюдение сделать какое-то, какие-то сигнализации, еще прочее. Потому что люди, когда попадаются не в трезвом виде, как бы и угрожения от них есть какие-то, еще что-то. Если вдруг вы вышли, и вашего автомобиля нету, а еще, скажем так, вы увидели, что нарушили правила дорожного движения, либо мешали какой-то из специальных служб, позвоните в 41 44 44 и просто узнайте, не был ли эвакуирован или отбуксирован ваш автомобиль. А для того, как не траплять в такие ситуации, треба просто парковать автомобили за по правилах. Юрий Петр, Александр Севицкий, областные новины, Брест.